Пацаны, здравствуйте. Тут детская площадка. Тут памятник национальному герою Украины, Тарасу Григоровичу Шевченко. Тут вы с сигаретами и пивасом. Ну, это и не мое. что вы хотите? Ну, смотрите, сзади, что для вас пишет, для вас Тараса пишет. Да. Наша дума, наша песня Норей не загинет. Вы, вы, вы Одерга Юрьевич, про него знаете. Не, не знаю. Ну, а честно. Я ну шик. я факт что не сру. Вы знаете, а, подожди, а вы под... Подожди, а что сейчас сейчас? Слушайте, вы? с таким поведением и отношением к национальному герою Украины, как вы вот сейчас. А я, подожду, я его пришел. Под... Упомянуть, ну, упоминают. есть правила для упоминания. Есть как людские, так и за законодательные. Не, мне не скучно совершенно. Вы знаете, что это а административное нарушение, то, что вы сейчас делаете? Под памятником не обедают. Вам известно, что такие мозги, голова и тому подобное? Походу, по ходу, по результату вашего поведения плохо. Роберт Домс, Папироса, ЛМ и тому подобное. Но это же ну, не здраво и неадекватно. Я понимаю, что вы работяги, да, ну вот, пацаны. Там, там, вот. Но правила, ну, есть для для для, для всех. Же, мы же, блядь, пришли, варенько, вы пришли пиво с папиросы покурить. Кто-то пришел по сюда поссать, кто-то посрать, кто-то еще. Но для этого были написаны не мной правила. Тут есть, блядь, что написано, блядь, не курить нахуй, чи не пить, нахуй. Тут есть трапарь. Читай закон, закон читай. Да закон сам себе читает. Ты же с первого класса учился. Ты и тата и мама выховывала. Чему? Я сам себя выховывал. Ну я тоже сам себе в детдоме ну, выховывался и шо. Ну я же не позволяю себе возле памятника сидеть а курить, вот и курить и пить. Вот За это есть спрос. Ну, такой, блядь, как людской, демент, так и законодательный. Да я делаешь? же говорю, я такой же самый, как и ты, ну, но ты ты я такого же... не позволяю я себе делать. Буду, да, блядь, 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 То есть, да, если я вызову полицию, и да, в, да. полиции предоставлю видео, что вы распивали пиво и давай, скурили сигареты, давай. это будет нормально? Давай. Я же вот, пытаюсь по-людски до вас сначала достучаться. Послушай, да конечно ты виноват ну, где у тебя там патриотизм, уважение и тому подобное? Я не говорю за а я, патриотизм. А я, у меня уважение, что я около него, блядь. Ты же вершики его учил. Ну, так и все, вишу. И ты вот такое проявил к нему а уважение? Даня, конечно, выпить около него, блядь, нормальный человек. Хоть он не покойный, но, блядь, же школе он выпил... Может, же школы избучил. Может, он тоже позволял себе выпить. Там, там ты, все все позволяют, но в рамках правил. А, не, братан, я не пью. Я и могу. Я пью, я если прав. бы ты мне был, послушай, прав. если бы ты мне был в лице моим уважаемым человеком, я тебе купил бутылку да бы бутылку. Но пью. после того, что ты тут позволяешь себе, ты у меня вызываешь неуважение. Я не патриот. Я далеко не патриот. Я далеко не патриот. Друг, я что же тебя попросил, пожалуйста. Я услышал, я Нет, ты сейчас. Забери, пожалуйста, пиво и и крышечку забери с собой. Я заберу крышку, мне Забери, пожалуйста. Давай, не начинай, блядь. Лебать Приятного аппетита.